Когда девушка впервые встретила этого кота, он бездыханный лежал на обочине дороги, и прохожие думали, что он уже не живой. Подойдя ближе, она поняла, что тело кота слегка дрожит, а крики перехватывают дыхание. К счастью, малыш был еще жив, но ситуация выглядела очень плохо. Девушка ничего не сказала, а сразу сняла пальто и укутала кроху. Котенка она повезла в больницу для домашних животных. После того, как ветеринар очистил шерсть, все присутствующие были поражены. Даже после многих лет работы по спасению животных они увидели такого кота впервые. У кота не было хвоста и одного уха. Хотя не исключено, что на кота могла напасть собака, других травм, кроме отрезанных ушей и хвоста, у кота не было. Кроме того, этот кот — не обычный бездомный кот, а породистый. Судя по форме тела и зубам кота, малышу всего 2-3 месяца. Что он сделал не так, чтобы заслужить такое жесткое обращение? Он пробыл на земле всего несколько месяцев и за свою жизнь перенес невообразимую боль. В процессе лечения малыш казался чрезвычайно сильным, аккуратно ел, не плакал и не суетился во время укола, что давало медицинскому персоналу ощущение, что он очень хочет жить. Настойчивость котенка также принесла свои плоды. После 2 полных месяцев лечения и 2 серьезных операций кот, наконец, перестал висеть на волоске и теперь находится в безопасности. Хоть уши и хвост кошки не поддаются восстановлению, на слух это никак не влияет. Огорчает лишь то, что кот не умеет моргать, как обычный кот, и ему приходится каждый день вовремя закапывать глазные капли. В возрасте всего лишь 3 месяцев он, вероятно, все еще не понимает, почему люди пытаются спасти его после того, как причинили ему боль. Теперь кота забрал домой новый хозяин. У него нет ушей и хвоста, но он действительно ничем не отличается от других кошек. Можно сказать, что кот действительно счастлив в своем новом доме. Дорогие зрители, если вам понравилось видео, ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал. До свидания.